Нет контроля в одном вопросе. Как поэты рифмуют осень? Все в округе в шеренгах по осень, в авангарде осы и лоси. Кроме темы о сенокосе, ветер листья желтые носит, свет и тень пропадают вовсе, и повсюду просень и просень. В эту пору не пишут в прессе, нынче рифму находят в просе, и немало поэта бесит, что нельзя ковыряться в носе. Потому он бедный гундосит, набирая, как лосер в досе. Дать ли рифму ему, как дроссель, так ведь он поматросит и бросит. А предложенный падеж не сносен, что он лезет, кто его просит. А по носе, да на подносе, вот, пожалуй, и все про осень.